А мы же будем подпевать, да? Да, конечно! Я думаю, да. Да. От Найта Шамильяна. Меня зовут Леонард. Рад знакомству. Что ты здесь делаешь? Я здесь для того, чтобы подружиться с тобой и с твоими отцами. Но мое сердце разбито. Почему оно разбито? Из-за того, что я должен сделать. Там женщина держит что-то, похожее на кирку с цепью и молотком. Видите, нам четверым предстоит выполнить важную работу. На самом деле, это может быть самая важная работа за всю историю человечества. Мы были призваны и объединены общим видением, которое теперь стало заповедью и которое нельзя игнорировать. Мы здесь вчетвером, чтобы предотвратить апокалипсис. Ваша семья была принята для ужасного решения. Если вы не выберете, миру конец.